Электрический очаг Intior Flame Phobos Black New Phobos черный новинка 2019. Потрясающий эффект пламени и муляж дров, визуально увеличивающий восприятие огня, благодаря зеркальной дальней стенке. Звуковой эффект потрескивания горящих дров. Два варианта рамки вокруг очага, черная или золотая. Нагреватель с подувом спрятан в козырьке очага, обогревая в холодную погоду. Работает на 0,75 или на 1,5 кВт-час. Самая последняя модификация ультрапопулярного классического очага Phobos. Преимущества: ГЛС, глаз, люкс, саунд, стекло, люкс, звук. Зеркальное дальнее стекло, что увеличивает глубину восприятия. Черное напыление на стекле устраняет блики и препятствует отражению в зеркале. Новая звуковая дорожка 15 сек повторения, ненадоедливый для восприятия. Видео предоставлено компанией Grand Камин 2020 год. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.